Относительно несогласия пострадавшего с суммой на счет страны страховой компании, денежных средств. Значит, выявили факт того, что без методики проведения товароведческой экспертизы, без звиту, без согласования суммы с пострадавшим, они на, выплачивают суммы на основании калькуляции. Вот, или же, когда... Да, или же, как в некоторых разъяснениях, коллегиальное решение аварийных комиссаров приняло решение, что автомобиль подлежит износу, процент износа следующий и сумма выплаты следующая. Поэтому... Зачастую мы, когда человек не согласен с суммой, пишем заявление в страховую компанию с просьбой аргументировать и предоставить ответы, на основании чего был проведен расчет. Ну естественно, они в своих ответах конкретно пишут, что это была калькуляция, либо же это коллегиальное решение их аварийных комиссаров. Мы видим, что ни согласования нет по сумме, ни непосредственно экспертизы, которая должна быть в данном случае.